За мной вон там вот очень медленно гонится трактор, который, видимо, хочет меня догнать, задавить и убить, а я в целом-то и не против, потому что... Ой, да пошла это же... Ой, у людей костер есть. Сейчас меня еще и сожгут останки. Лепота. Всегда мечтал, чтобы меня переехала большая красная машина. Вон, кстати, едет. А потом меня сожгли. Сука. Не очень спешишь, блядь. Можно чуть побыстрее. Хули я тебя жду. Делаю вид, что я не видел, как ты врезался вон в то дерево, а я стоял вот здесь. Ровно, блядь, не в ту сторону. Даже на тебя ничего нельзя довериться. Что ты за человек такой, КамАЗик?